Здравствуйте, дорогие друзья! Снова с вами я, Садчиков Игорь. Сегодня вечер, скоро стемнеет. Смотрите, какой пейзаж на заднем плане. Хотелось бы развести костерок, но с таким расчетом, чтобы с того берега костер видно не было. Сейчас сделаем такой скрытый костерок, довольно-таки интересный. Выкопаем одну ямку, проход сделаем, другую ямку и разожгем его и посмотрим, насколько он будет заметен. Давайте посмотрим, что получится. Ну вот здесь сделаем сам костерок, здесь вырыем другую ямку. Приступаем. Берем дерн. Вот что получилось. Одна ямка, другая ямка. Вот так вот выглядит две. Одна меньшего глубины, сам проход, и другая. Вот так вот выглядит. Сейчас мы этот проход заложим. Ну вот, заложил проход палочками. Сейчас сверху дерн наложу, и будет замечательно. Ну вот, конструкция готова. Можно посмотреть в более приближенном варианте. Сверху проход закрыт. В одной ямке будем костер разжигать, из другой должен идти воздух. Сейчас посмотрим, как все это дело выглядит. Камеру сниму. Вот та же ямка, проход, где костерок, шишечек набросал. Сейчас вид сделаю отсюда. Вот смотрите, проходик, если его видно там. Сейчас камеру поверну. Вот, пожалуйста. Сейчас буду разжигать. Так, в принципе, не скажешь. Со стороны вообще не видно ничего. Ну вот, костерок разожгли. Горит. Можно ставить котелок и спокойно там что-нибудь варить.
Набросал просто сырых дров, палочек, поэтому дымится. При хорошем сухом такого не будет. По крайней мере, со стороны пламени видно. Если ночью стемнеет, дым виден не будет, а пламя тем более. Сейчас покажу другой вид. Ну вот и все. В принципе, принцип понятен. Дальше дровишек можно подбрасывать. И все это будет гореть, и спокойно можно что-то здесь сделать. Света видно не будет. Давайте отойдем на какой-то и посмотрим. Ну вот, из дырочки только идет дым. Ну это потому что там сырые дрова. Пламени видно. Поэтому ночью очень замечательно с таким костерком. И дров немного надо, поскольку там все сконцентрировано внутри. И котелочек туда можно опустить. А вот прекрасно. И вид какой. Ну что ж, с вами был Садчиков Игорь. Вы посмотрели, как это можно сделать. Интересно, хорошо, замечательно, главное практично. Котелочек сюда поставили. И спокойно можешь что-то сварить. Дровишки подкладывать, не надо разжигать большой костер. Безопасно, пламя внутри. И с дальнего берега ничего не видно, даже в темную ночь. А дым вы все равно не увидите ночью. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал, если есть желание. А нет желания, не подписывайтесь. Удачи!